Ребята, всем привет, у нас гроза началась. Не приезжайте, там машина вон едет. Гром сейчас должен быть. Просто посмотрите, какая туча. Кстати, ребят, дождь закончился. Кстати, вот тут вот все было мокрое, высохло теперь. Привет. Особенно тебе, Макс Стар. Так, ох ты, ребята. Так, подождите. Сейчас побежу на окошке. Я забью. Но у садика, в общем-то, вот это творится. Что-то, когда я выхожу, то грозы нету, что-то. И еще в прошлый раз. И петуха слышу. Дождик немножко моросит. Тогда эти протерут. Всем привет. Так, у нас вроде гроза. А, это машина. С первого раза можно ведь догадаться. Борщевик. Наши окна. И посмотрите, какая... Ой, ай. Тут просто гроза начинается. Сейчас, подождите, ребят. Так, ребята, я верну. Да хорошо. Так, ребята, я вернулся, вот. Шизофрения. Ай, да... Кстати, ребят, вот наш огородик. Вот, смотрите, ребята, просто. Какой же у нас здесь огородик? Вот, посмотрите. Ребят, слабая гроза пока идет. Назову это видео «Слабая гроза, снимая природу». Но на природу как бы вы поглядели. И вот посмотрите просто, какой я паркур-мастер. Смотрите. Ну вот, смотрите. Смотрите. Смотрите, вот даже вот это могу прыгнуть. Опа. Кто тоже так умеет, жмите лайк. Опа. Советские объявления какое-то. Уважаемые жители этого города. Ну ладно, ребята, природа я снимал. Опа. Кстати, ребята, можно я вам кое-что покажу? Все помнят, как я умею танцевать. Вот, смотрите. А вот. И, собственно, паркур. Посмотрите, какой я паркур. Так. Вот паркур. Смотрите, какой я паркур. Мастер. Ребята, если это вы, хейтеры Дим Димыча, не обзывайте Дим Димыча.
Песня кубики, рубики, крестики, нолики, ладушки, ладушки. Нормальная песня. Вот. Это нормальная песня. Его не надо судить. Ну как этого? Ну как? Дим Димыч не надо судить лучше. Просто на каждом коротком видео эти хейтеры как бы пишут: таблетка от кринжа, стоимость 1 лайка. Ребята, вот, господи, это кто был? Тут на телефоне какой-то жук сидел, летающий. Там пишут постоянно полный кринж. Я даже заплакал, когда Дим Димыч заплакал. А эти хейтеры уроды, блин, его судят. Поэтому я там плохие слова, блин, этим пишу, блин, этим хейтерам. А подписчикам лайки ставлю Дим Димыча. Так, ребята, давайте я кое-что вам покажу со всего этого, что у нас всего есть. Ау, мокрая. Вот вы посмотрите, какая здесь у нас беседка. Так, ребята, вот у нас тут столик есть. Ну и гамак, чтобы отдыхать. Вот у нас тут юг и всякие травушки. И посмотрите на эту красоту. Ай, машина! А, колесо у кого-то сдулось. Кто-то едет, и мотоциклисты. И вот посмотрите на нашу отдыхалку. Вот тут столб есть. Указано вот это. Вот наш скутер. Ой, 7 минут уже запись идет. Давайте, ребят, чуть-чуть посидим тут. Ребята, прошлое... Ого, смотрите. Ой, что тут у нас образовалось. Вот где это? Вон. Там Бог выглядывает. Блин. Там Бог выглядывает, прикиньте. Сейчас я к вам вернусь. Так, ребята, я просто прошел немножко от 2 метра и просто передышку сделал. Ребята, подпишитесь на меня и поставьте лайк, если кто играет в Roblox. Моя любимая игра в Роблоксе про зомби, еще и про игру про зомби, это «Мы все мертвы». Это где не та игра, которую мы 20... Ну, это не та игра, которую мы 26 апреля играли, а этот самый. А это игра, которая там зомби-мальчики и зомби-девочки, школьницы эти все. И вот посмотрите просто, какой у нас тут цветок растет. Вот у нас цветок. Цветок у нас. Вот у нас клумбочка, кстати, есть. Слушайте. Это кукушка там. Только что. Эх, ребята, уже 9-я минута пошла, но скоро будет 10-я.
А вот и 10-я минута. Вот у нас, вот еще одна клумбочка. Смотрите, сколько! О, смотрите. Ну что ж, ребята, если вам понравилась эта природа, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал, лайкайте это видео, пишите свой клевый и крутейший комментарий. Ну а с вами был Ярослав. Всем удачи, всем пока. Кстати, ребята, хотел кое-что вам, сказать. Как бы вам сказать, но грозы на самом деле не было. Она будет только когда я буду дома, потому что она не любит. Ну, наверное, дома я ее запилю на короткое видео, если, конечно, будет. Ну, не короткое видео, а на камеру. Просто тогда, если грозы очень долго не будет, так вот так вот буду. Ой, кстати, опять бесконечное время. Вот у нас есть паркурчик, тут можно попаркурить. И вот, в общем-то, скутер. Если это папин скутер, если что, он вот так вот выглядит. Фух, ребята. Вот это у нас красота. Вот это у нас красота, ребята. Вот это у нас красота. Кстати, дождь пропал. Тот самый, который сегодня был. Только что. Вот просто посмотрите на эту красоту. Вот это у нас красота. А вот, кстати, посмотрите на меня на фоне. Можете даже вот так вот сфотографировать на свой рабочий компьютерный стол. И даже и так вот и играть в компьютер. Ну, всем удачи. Всем пока. Ставьте лайки. Короче, все делайте, которое я вам сказала. Удачи всем. Здоровья вам. Тем по дизлайкам всего неудачи. Если дизлайчики, если вы смотрите это видео, то вам неудачи, и вы неудачники. И, ребята, и если вы подписчики еще это видео смотрите, успехов вам в школе, в работе и добра. Всем удачи, всем пока. Вот такое вот видео. Удачи. Короче, последний раз говорю. Всем удачи, всем пока.